Что может знать о себе волосок, который вплетен в ковер? Когда волоску неведом распростертый на ковре узор? Разве камень, что с высоты вершин к небесам возводит взор, лучше тех камней, что держат на себе громады гор? И видеть, зачем ты на свет рожден, и кто ты есть сейчас, не дано глазам твоим человек. Так взгляни на себя взглядом других небесных глаз. Злата средь пустынь не заменит чистый ручей, и простой пастух для заблудшей овцы могущественней всех царей. Если все, чем владел, потерял ты вдруг, потерял ли ты себя, скажи, и новую тем самым ты обрел отныне жизнь. И чтобы измерять, кто велик, кто мал, какой ты аршин припас, тот, кто больше взял или больше раздал, узнает ответ, узнает ответ лишь тот из нас, кто видит мир взглядом небесных глаз. Пусть мы не богаты, мы делим с тобой все, что нам принадлежит, а кто лишь собой владеет, перед тем весь мир открыт. И кем бы ты ни был, ветра перемен подхватят тебя не раз. Пусть будет неловок твой первый шаг. Иди со мной. Должен ты пуститься в пляс. Должен ты пуститься в пляс. Каких богатств запас не увидит нам то, что видит лишь взгляд небесный глаз. Просто взгляни сам на себя взглядом других.